Станция Алексикова. 100 километров от нас. Всего лишь. Вот, ждем московский поезд. Вагонов с головы поезда, стоянка 5 минут. Вот. За 5 минут надо успеть выгрузить. Вот он поезд. Ближайшая станция от нас 100 километров. Поездов мало ходит. И неудобно, долго идут. Тепловозы. Лучше от Воронежа ездить. Первый, второй, нам 9-й вагон. Пятый. Шестой. Восьмой. Ну, чуть не дотянул. Убежал за ресторан. Так, жену встретил, все хорошо. Снимать некогда было. Приехали домой, метель началась опять. Вчера какая хорошая погода была, какая сегодня. Так, козел не в будке, вот он. Дождя не будет. И Зорька в окно смотрит. Да, обещали метель. Слава богу, успел встретить. Вот она, Миланка. Да хватит толкаться. Вот она, дождалась хозяйку, да? Не стала катиться. Эй. Милан. Это что такое? Что же вы все пихаетесь-то, а? Вот она. Молодец. Да не лезь, не лезь. Молодец. Умница. Вот и бока раздуты. Смешно будет, если сегодня ночью начнет катиться. Дождалась хозяйку, да? Да, снег хорошо метет. Начинает, по крайней мере, еще только. Хорошо не ночью. Вот. Хоть удалось встретить супругу. Все удачно. Паджеро после праздников, наверное, будет готова. Потому что запчасти еще не пришли. Вот. Ну и все, наверное.